Звук — та вещь, которую мы слышим каждый день. Но как звучит космос? Ответ прост. Никак. Космическое пространство представляет собой вакуум, в котором нет воздуха и молекул, переносящих звуковые волны. Таким образом, космос молчит. Однако существуют различные электромагнитные волны и вибрации, например, радиоволны от небесных объектов. Человек их уловить не может, но улавливают машины, которые могут преобразовывать эти звуки для нашего восприятия. Так, например, звучит солнце. Еще больше контента в нашем телеграм-канале, ссылка в закрепленном комментарии.